Привет, это снова мы. Ой. Это, что хотел сказать-то. Сегодня у нас влог, мы как Дима Масленников идем. Заброшенный лес. Заброшенный лес? Там не было детей. Голова кружится. Уже сколько. Короче, все, кто туда попадает, никогда не выходит. Секунду. Время? Чтобы быть крутыми. Время 11:00. Я на Пенниборд. Я пыталась красиво, и все. Как мы дойдем до леса? Перезвоним. Видите, это кормушка с кусты. Кормушка для птиц. В этом есть подвох, мама звонит. Вот он, долгожданный ход. Заброшенный лес. Мы в лесу. И сейчас мы пойдем туда, где вы нас больше не увидите. Яна! Где? Я кое-что потеряла. Я потеряла Яну. Я потеряла жизнь. Я пописала. Я думала, это конец. Думала, ты сдохла. Я думала, не умею думать. Итак, мы продолжаем идти вглубь леса. Продвигаемся дальше. Яна упала в кусты. И больше ее никто не видел. А Алису съела муха. Так закончился наш поход в лес. Всем пока! Мы вниз. Яна! Давай, пошла. Не смейся, говорю. Тебе вся майка грязная? Грязная? Майка грязная. Она... Продвигаемся. Не плачь. Яна упала. Не фокусируй. Порва. До спунта. Давай. О, комар, подожди. А ты? Жопой нюхаешь. А ромашка не моя, папа нюхает твоя. А ты железная, да полезная. Йоу! Яна упала. И больше ее никто не видел. А Алису съела муха. Яна упала в кусты. Да, это ужас. А, у меня в попе что-то колется, а там нет колючки. Это укольца. Яна. Яна. Да, что ты ржешь? Алису съела муха. Я пыталась не реагировать. Ты зачем?